той деревне про старую башню говорили тихо, будто сами боялись услышать свое эхо. Ночью там слышали не просто стук, а треск костей, как будто кто-то ломал себе пальцы, пытаясь выбраться наружу. Артем, парень смелый, но глуповатый, решил доказать, что все легенды — бред. Поднялся к башне поздно вечером, когда туман лежал на земле, как саван. Дверь была приоткрыта. Будто его ждали. Внутри запах старой крови. На стенах темные потеки, похожие на следы рук, которые царапали камень до костей. И тут в глубине башни раздался стук. Тук. Тук. Но это был не звук шагов. Это было похоже на стук черепа о каменную стену. Артем посветил вниз по винтовой лестнице. Тьма будто жила своей жизнью, шевелилась. Снизу послышался хриплый голос, сорванный, нечеловеческий: «Не смотри вниз». Он обмер. И тут что-то начало подниматься по лестнице. Не видно, только слышно хруст суставов, скрежет костей по ступенькам, тянущееся дыхание, будто мертвый долго не дышал. Стук стал быстрее. И уже двойной, как если бы поднимались сразу двое. Или что-то с двумя головами. Артем побежал вверх, к смотровой площадке. Но там стены были списаны древними знаками. И между ними, висящие на цепях деревянные клетки, в которых мучили людей в средние века. Одна клетка была открыта. И на полу под ней лежал чей-то зуб, свежий, с каплей крови. Позади снова раздался стук. Тук. Тук. Он медленно повернулся. И увидел не силуэт человека. А искривленное тело, будто его ломали десятки раз. Голова развернута назад. Грудная клетка раскрыта, как мертвая пасть. А глаза, пустые, но следят. «Верни мне дыхание», — прохрипело существо. Артем от ужаса шагнул назад и провалился в старый люк. Последнее, что успел увидеть, как существо, согнувшись под невозможным углом, быстро ползет к нему. Утром жители нашли у башни только его куртку. На воротнике вмятина от челюстей. А ночью в башне снова услышали тук. Тук. И тихий, сорванный шепот: «Еще один. Дыши за меня».